Жили-были дед да баба, и была у них курочка Ряба. Снесла курочка яичко, да не простое, золотое. Дед бил, не разбил, баба била, не разбила. А мышка бежала, хвостиком махнула. Яичко упало и разбилось. Плачет дед, плачет баба, и говорит им курочка Ряба: «Не плачь, дед, не плачь, баба, снесу вам новое яичко, не золотое, а простое».